Всем привет, с вами сегодня Никитос. Сегодня второй день лета. Я решил заснять вот такой небольшой обзорчик на такую замечательную вещь, которую я приобрел на Алиэкспресс. Цену пока я говорить не буду. Напишите в комментариях, как вы думаете, сколько будет стоить вот эти замечательные кофры. Вот такие у нас кофры на обзоре сегодня. Давайте посмотрим, что они из себя представляют. Здесь с одной стороны, то есть они крепятся на мотоцикл сзади. Крепежку я сейчас покажу вам, как это все. Фирма Комен какой-то, но это не важно. Здесь такой какой-то внутри типа как пластика, что ли. Вот так они выглядят. Здесь есть две вот такие зацепки здесь. Потом у нас открывается вот так. Здесь такая очень удобная штучка с двумя замками. Качество замков, ну, я скажу себе, такое нормально. Здесь внутри есть всякие приблуды, типа для того, чтобы сюда можно там трава положить, какой-то там что-то, короче, по карманчиков разных, для бумажек. В комплекте идут два чехла. Вот пока отложим в сторону. Потом посмотрим. Внутри вот такой карман с сеткой идет. Получается, чтобы туда что-то положить. И вот такая вот проставка для того, чтобы они не теряли форму. Это все вытаскивается и вставляется. Внутри такой плотный материал. Застегиваем обратно. Здесь вот такая липучка на кармане. Здесь тоже идет у нас карман вот такой. Также для того, чтобы что-то поместилось у вас пошире, они вот так вот расстегиваются. И обратите внимание, то есть у меня было вот такой толщины и вот такое идет расширение. Допустим, чтобы положить туда шлем мотоциклетный. Это очень удобно, чтобы там не цеплять его за сетку, не цеплять к мотоциклу, допустим, к рюкзаку. Просто берете и ложите сюда. Потом протестим, влезет ли сюда мотоциклетный шлем. Я знаю, что он влазит, потому что я уже тестировал его. С другой стороны у нас ручка. Две вот такие штучки, чтобы цеплять. Здесь тоже дырки. Здесь липучка. На второй кофре у нас то же самое, в принципе. Здесь вот такой вот зацепка за раму. Здесь одна есть. И здесь. Также. Это все дело у нас крепится на вот такие вот разнообразные приблуды. Типа вот такой. Я сначала не мог понять, конечно. Ну, спустя какое-то время я разобрался, как все делается. Для разных мотоциклов это идет по-разному. Вот такие вот три ремешка. Один я уже использовал. И два вот таких ремешка, которые цепляются под сиденье. Я использую вот этих два, потому что мне удобнее. У меня под колесо не зацепить, потому что есть вероятность того, что туда может намотать. Ну что ж, давайте я покажу, как это все дело крепится и как оно висит на мотоцикле. Итак, для того, чтобы зацепить кофры, нам понадобится вот таких два ремешка под сиденье. Также надо его снять, чтобы их зацепить. Сначала берем одну. То есть снимаем сиденье. И получается вот этими краями просто продеваем. У меня здесь две такие штуки, которые его держат. Просто за них надо его завести, получается. Расслабляем. Заводим, оно не слетит. Вот так это дело выглядит. Здесь немножко выровняем, чтобы было более-менее ровно. Теперь затянем. Также цепляем вторую. Крепежки у нас должны быть вот по этим краям. То есть получается вот так. Иначе они слетят.
Здесь ничего страшного нет, в том, что это дело вот так будет под низом, оно все защелкнется. Это специальная резинка, чтобы не болтыхалось ничего. Так, теперь защелкнули сиденье, посмотрели, что у нас здесь приблизительно одинаково. Берем наши кофры. И сначала я зацепляю, вот у меня такой есть подрамник здесь, типа за который держаться руками, но я за него все равно цепляю. Чтобы оно лучше держалось. Теперь сверху, получается, мы продеваем вот этот один зажим, вставляем вот в эту пластмасску и продеваем сюда, и получается здесь зацепляем. Все, проделываем это то же самое с этой стороны. Так, когда мы это все зацепили, у нас есть вот такая вот липучка. Мы это еще все цепляем на липучку. Единственное, что здесь может немножко давить на пятую точку для двойки, но это все можно решить таким вот убиранием в сторону. Вот они так вот сидят. Здесь ничего страшного нет. Можно подтянуть сюда немножко, чтобы на глушитель сильно не ложилось. Вот, приподняли, совсем другое дело. Вот так это выглядит все со стороны. Вот так выглядит. Здесь ничего не цепляется. Здесь у меня дополнительно я приделал вот такую вот штуку, чтобы не оторвало поворотник. И вот так это все дело у нас выглядит. Все держится нормально. И давайте попробуем, как чехлы сидят. Вот я натянул чехол на одну кофру. Просто до этого еще не пробовал. Зацепляем, затягиваем. Вряд ли оно уже слетит отсюда. И вот эти узелки можно как-нибудь зацепить сюда, чтобы, не дай бог, они у вас нигде не вылетели. Ну, то есть, это все дело выглядит вот так. То есть, давайте померяем еще такую вещь, как шлем. Я обещал вам померить, влазит ли в кофру шлем. Мы расстегиваем дополнительно вот эту штуку, для того, чтобы она стала шире. И получается, ложим сюда шлем. И застегиваем. То есть, даже можно попробовать застегнуть здесь, если получится. Да? То есть расстегнули, потом можно обратно вот так вот обстегнуть. И, пожалуйста, вот у вас от дождя сильно не промокнет. Ну, условно, я думаю, что эти чехлы от сильного дождя не помогут, но хотя бы частично как-то защитят. И можно возить с собой шлем. Можем в них что перевести? Шлем. Аптечку. Ведерко. Кошку. Да и все, в принципе, что сюда поместится. Что угодно. Все, что залезет, все сюда прекрасно перевезется. Нагружал я их не более по 3 килограмма пока что. Держатся они хорошо. Единственное, а также многое другое. Все, что сюда
поместится, все залезет абсолютно. Я думаю, что они выдержат любую напрягу в пределах килограмм по 5. Больше и нет смысла, я думаю, в них ложить просто, потому что это как бы все-таки китайские кофры. Скупились в магазине, и получается у нас вот такой вот пакет, чтобы не вести его, не распихивать в рюкзак, что вряд ли влезет, чтобы тебе не мешало. Открываем и постараемся сейчас вот этот содержимое запихнуть вот сюда все. Так, мы все погрузили, у нас это все дело выглядит вот так. Но одна кофра немножко ниже другой, потому что там получилось чуть-чуть тяжелее. Но сейчас, когда выровняем, будет нормально. У нас все поместилось, и рюкзак остался свободным. И еще багажник остался свободным. То есть вот вам один из моментов, для чего нужны кофры. Так, мы скупились в магазине. Вот наша хавка. Не надо ничего вытаскивать, перекладывать. Мы просто берем и снимаем прям с кофры. Открепляем. И берем либо вот так, либо за две и несем. Итак, пока я снимал вам ролик про эти шикарные кофры, погодка уже подиспортилась. И собирается дождик, но это не важно. Так, давайте подойдем к заключению, для чего они вообще подойдут. Эти кофры подойдут для того, чтобы ездить на дальники. Очень удобно. Так как я сам ездил, я знаю, что это такое, когда ты нагруженный. Мне нравится с ним еще ездить в магазин, в принципе, так как тачки у меня нету, а порой бывает надо скупиться нормально продуктами. Но на мотоцикле тоже удобно, быстро. Все распихал по ним, вы уже это видели на видео. И привез, в принципе. Что еще? Очень удобно, когда едешь к кому-нибудь, катаешься не один, допустим, взял с собой шлем, чтобы не пристегивать его на сиденье, положил туда же. Ну, все что угодно, все, что сюда влезет, все можно перевозить вплоть до домашних животных. Даже, я думаю, можно небольшую собаку, кошку научить. Спокойно она будет ездить вот здесь вот так вот приоткрыть. Вот это вот дело. И она будет себе спокойно выглядывать из кофры. То есть вот отсюда. Учитывая их вообще просто бюджетную демократическую стоимость, я брал за 2500. Сейчас они немножко дороже. Ссылку я обязательно оставлю в описании. В магазинах такие кофры стоят порядка 5-6 тысяч рублей. Примерно такие же. Посмотрим по использованию. Но я не рекомендую лично грузить больше 5 килограмм в них. Потому что они такие все-таки бюджетные, как бы. И еще посмотрю, как они чехлы себя поведут в дождь. Но сильный ливень, я думаю, не выдержит, а так остановился, надел чехлы и, то есть, поехал дальше, если дождь. Ну что, с вами был Никитос. Всем спасибо за просмотр. Подписываемся на канал, ставим лайки, дизлайки. Кому интересны эти кофры, переходим по ссылке в описании. Все, всем спасибо за просмотр. Всем пока.